Всем привет, дорогие друзья! Экстренное включение. Я дошел до 16 уровня и изумрудный ящик. Сейчас буду забирать. Потому что я очень боюсь, я не знаю, но я один раз этот потратил на то, чтобы пройти дальше. Кто? Макс! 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 Я его так хотела, ребята, я его так... 53 очка на Молли. 53 очка на Молли. А, нет, стоп. Сейчас попробуем. Точнее, вот так вот. Переждем. Я к вам приду, когда будет новый персонаж. Ребят, нихуя не выпал. Я ступил. Нашел сбросить. Перезашел. Потом мне упали очки силы на Молли. И сбросить стоило 114 гемов. Я просрал Макса. Всем пока.